Почему фламинго кормят своих птенцов кровью? В сети стал популярен видеоролик, в котором два фламинго кормят своего птенца красной жидкостью. На самом деле зрелище жуткое и выглядит так, будто одна птица разбила голову другой до крови, а их детеныш жадно пьет кровь. Прямо сценка, достойная фильма ужасов, не меньше. Однако в действительности ничего страшного в этом процессе. Дело в том, что фламинго, как и некоторые другие пернатые, кормят своих птенцов так называемым птичьим молоком. Однако оно не привычного белого цвета, а розовое или даже красное. Эта жидкость по своим свойствам сравнима с молоком млекопитающих. Именно благодаря ей малыши очень быстро набирают вес, хорошо растут и уже через пару месяцев становятся способны сами добывать для себя пищу.